Если вы возьмете в руки мощные силовые клеммы для соединения проводников сечением от 16 квадрат и больше, то, возможно, увидите, что в некоторых из них имеется смазка белого цвета. Для чего она нужна? Все дело в том, что при присоединении алюминиевых жил на них сразу же после того, как вы зажали винт, начинает нарастать пленка окиси, которая перегревает контакт. Смазка препятствует доступу кислороду к этому месту и, соответственно, продлевает срок службы контакта и не дает клемме перегреться. Это основное назначение таких клемм. Зажимать алюминий в клеммах без смазки не рекомендуется. Спасибо за просмотр.